Всем привет! Сегодня расскажу про новую клавиатуру, вот такую беленькую, серенькую в ретро-стиле. Она у нас от компании Skylung. Она мало того, что питается по съемному Type-C проводу, она еще у нас беспроводная. То есть у нас здесь есть кнопочка, на борту есть аккумулятор на 500 что ли миллиампер. Сейчас мы это в общем уточним. А на этом не заканчиваются ее преимущества. Здесь у нас стоят мало того, что RGB подсветочка, плюс еще сами свечи, они быстросъемные, в отличие вот от этой старой моей, от Motorspeed CK61. Эта клавиатура имеет название SK61S 190 с красными свечами, белыми кейкапами, и в общем, если кому нужен, есть серийный номер, сделанный в Китае, и цвет Grey White Red. Что касается комплектации, мы получаем вот такой вот серый Type-C провод, длинный, в такой тряпочной оплеточке, ну довольно-таки жесткий. Я сейчас использую старый, тоже в тряпочной оплетке от своей старой клавиатуры. Решил пока не перепрокладывать, но по сути они одинаковые. Единственное, вот этот, наверное, даже потолще будет, чем мой старый. Вот так вот, если вдруг вам интересно. В комплекте у нас идет вот такая брошюрка китайско-английская, на которой указаны все горячие клавиши, как включать, выключать Bluetooth, как коннектить сразу можно 3 устройства к клавиатуре по Bluetooth. Ну, не одновременно, конечно, а переключаться между ними. Идет 3 кейкапа, если вдруг вы фанат Mac, потому что здесь можно будет поменять вот эти 3 клавиши на серенькие. Например, это у нас Ctrl, Win и Alt. То есть вот эти 3 кейкапа снимаем и ставим вот эти от Mac. Если вдруг, конечно, это надо. Ну и, конечно же, еще в комплекте у нас идут съемники для кейкапов и для самих свечей. Железный у нас для свечей и пластиковый для кейкап. Вот так выглядит конструкция изнутри. Как мы видим, на каждом свече есть такой рассеиватель света, то есть подсветка идет не тупо в сам кейкап, а еще немножко рассеивается, то есть такая линза небольшая. Ну и как вы видите, есть красные, есть зеленые, и это все настраивается. Есть приложение, так и называется вроде Skylung, или, ну, в общем, где-то здесь оно. Ярлычок называется вот так вот, 6+. А как оно само называется, я так и не понял, но есть ссылочка, чтобы его скачать. Скачать его можно с сайта jackending.com. То есть, ну, я думаю, так приблизить сильно я не смогу, вот здесь-то он написан. Ну и что же такое быстросъемные кейкапы? То есть у нас есть такой вот железный ключик, с помощью которого мы берем, просто вот так вот зажимаем наш свич и вытаскиваем. То есть не надо паять никакие ножки, ничего не надо распаивать. Свич вот так просто снимается, и если вдруг мне надоедают вот эти красные, хотя я скорее бы сказал, что они коричневые, наверное, какие-то, или бордовые свечи, то спокойно могу поменять их на какие-то другие. Сам светодиод находится, конечно же, на плате, а не в самом кейкапе. Здесь просто стоит рассеиватель. Оптические свечи от компании Gateron. С Gateron, как я понимаю, у некоторых есть такие проблемы, что они не могут их найти на Алиэкспрессе. И реально, если вы вобьете в поиске Алиэкспресса Gateron, то вы не найдете ни одного свеча. Народ жалуется, что приходится покупать только у официального магазина, и это прям проблема. Так что, типа, якобы не покупайте такие клавиатуры, потому что, да, клево, да, быстросъемные, да, удобные, оптические срабатывают быстрее, чем механические. Это, в общем-то, там наносекунды, и большой, наверное, разницы, скорее всего, не заметите. И хотя, если вы какой-то про-игрок в шутеры, то вам, наверное, понравится. Вот, но если вбить оптический свич, то спокойно находятся те же Gateron, и ссылочки на них я оставлю внизу, если вдруг вы все-таки решитесь покупать такую клавиатуру и захотите поменять свечи. Я находил варианты, когда можно купить прям 10 штук вроде, или 7 штук разных цветов, чтобы, ну, комплект, попробовать себе, какие свечи вам больше будут нравиться, чтобы потом уже заказать те свечи, которые вам понравились. Конечно же, заказывать на всю клавиатуру свечи смысла нету. Обычно мы играем
WASD, да, то есть Shift, там, например, пробел. То есть есть какой-то смысл купить 10 штук. Там основные, получается, наши клавиши. R там перезарядка, G там кинуть гранату, да, то есть, ну и вот эти циферки. То есть 10 штук, мне кажется, вам будет за глаза, чтобы поменять и уже играть на, например, более тихой, либо, наоборот, более упругой клавиатуре. То есть, ну, есть варианты, как это, причем быстро поменять и не занимаясь пайкой. Вот так вот выглядят оптические свечи вблизи, наши гатероны, и я вам хотел показать смазку. У нас сразу уже все стабилизаторы смазаны. И это, с одной стороны, хорошо, у нас нету, вот вы слышите, это шифты. Сейчас я поставлю пробел обратно и поднесу микрофон. Вот так звучит пробел. Так звучит shift. Теперь давайте старая клавиатура. Здесь нету смазки никакой. Но здесь и другие синие, насколько я помню, синие свечи были. А нет, белые. Вот так выглядит оптический свич. Вот так выглядит место для оптического свеча. Чтобы вы не думали, что смазан только пробел, или я его, например, смазал, то вот вскрыл Shift, клавиатура играю уже недели 2 или 3 даже, и, как вы видите, смазка вот повылезала. Ее немного, она есть, она помогает, но лучше, наверное, спустя, наверное, полгода самому уже смазать заново ее. Ну и зачем же вообще брать оптическую клавиатуру, оптические свечи, ну, если только вот менять быстро, да, свечи. Мы как бы, вот я не знаю, купил ту клавиатуру года 2, наверное, 3 назад и, в общем-то, не менял ни свечи, ни разу ничего не делал, и даже не было мысли, чтобы менять. Ну, хотелось бы, да, потише, например, ее сделать, но чтобы ее сделать потише, реально надо было выпаять там 10 клавиш и заменить их на другую. Здесь это, конечно же, легче, то есть вы, если прям геймер, то взяли, просто поменяли, и это, в общем-то, быстро. Это один из плюсов. Еще один из плюсов это то, что оптические свечи, они служат чуть ли не в 2 раза дольше, чем механические. Хотя вот эту клавиатуру от компании MotorSpeed мой ребенок лупил уже в районе 2 лет, кидал, бросал, топтал ее, и с ней ничего не произошло. Она до сих пор рабочая, и я периодически могу и этой поиграть, и этой клавиатурой поиграть. Что мне не понравилось в данной клавиатуре? В общем-то, специально выбирал вот такого ретро-вида, чтобы она была бело-серая, то есть как в 90-е клавиатурки были. Но я что-то прям надеялся на то, что вот эти все буковки, они будут просвечиваться. То есть вот у этой клавиатуры, все буквы, они просвечиваются, и это круто. То есть RGB подсветка, она работает, что не только между кейкапами у нас свет есть, но и сами клавиши подсвечиваются. Здесь же такого нет. Из-за того, что сами клавиши, они, как вы видите, полностью металлические, хотел сказать, пластиковые, то есть здесь нету просвета вообще абсолютно никакого. И если я возьму клавиши отсюда сюда поставлю, то они не подходят, потому что здесь у нас другой скос. То есть смотрите, белый кейкап у нас практически горизонтальный весь, а здесь у нас идет подскос, и это, в общем-то, проблема. Так что теперь я думаю, где бы мне купить прозрачные кейкапы, чтобы, ну, хотя бы вот эти основные клавиши мои, они подсвечивались. Потому что я, например, настроил программу, чтобы у меня подсвечивалось определенное количество клавиш, остальные просто отключены были. Мне, в общем, так понравилось, так захотелось. Можно настроить как угодно. То есть в фантазии
тут свобода фантазии большая. Вот, но из-за того, что клавиши не подсвечиваются, просто светится какое-то пятно. И если я рядом, например, две клавиши сделаю разного цвета, то практически незаметно. Также есть еще проблемы с самими диодами. Они немного некорректно отображают цвета. То есть, если вы делаете красный, он вроде похож на розовый. Если вы делаете там еще какой-то цвет, то он тоже... Есть такая проблема, что цвета, в общем-то, не совпадают. Но можно поиграться с приложением и подобрать тот цвет, который вам хочется. Также эта клавиатура, да, в отличие от этой, поддерживает макросы. То есть, если вы реальный прям геймер и даже в самой приложении, в самом, сейчас я вам его покажу. Приложение для моей клавиатуры называется GK6X Plus Driver. Запускаем приложение, оно автоматически определяет клавиатуру. И здесь, как вы видите, я могу рисовать. Есть преднастроенные, например, уже макросы и цвета. То есть это на данный момент, смотрите, она светится вот таким зелененьким цветом. То есть это предустановленный стандартный цвет. Я могу поменять его на какой-то другой, например, уже тоже преднастроенные настройки, либо сделать свой. В общем, здесь легко выбираем, например, те цвета, которые мы хотим. Берем, например, красный. И вот так вот выбираем цвета, они у нас появляются, то есть вот здесь у нас все становится красным цветом. Это легко, ничего сложного здесь нету, также сохраняем. Есть варианты подсветки, и это куча вариантов, которые уже есть. То есть она может моргать, там, не знаю, светиться как-то, там, не знаю, переливаться, реагировать на клавиши. То есть выбор цвета и индивидуальности клавиатуры вы тут просто, ну, офигеете от количества, да, при этом вы можете еще сами создавать. Например, есть тут, например, под доту, под лол есть, ну, лол, ну, наверное, кто-то еще играет, под доту есть клавиши подсвеченные, например, синим, да. Интересно, прикольно, но, опять же, повторюсь, что с цветами надо подбирать, потому что именно цвета сложно, ну, как бы, если вы выбираете красный, не факт, что он будет красным, надо будет смотреть, он может быть розовым, например. Ну, и сами макросы, то есть под лол куча макросов, то есть берете... Можете спокойно использовать под доту вторую и под остальные игры. Тут есть даже под PUBG, но почему-то самих макросов нету. Но я думаю, это не проблема. Можно, наверное, где-то их скачать. Можно сделать самому. То есть берете, создаете новый макрос, называете его как-нибудь, добавить. И пошли здесь добавлять всякие клавиши. То есть это несложно. Можно разобраться и можно самому сделать свой макрос, если вдруг вы захотите. Ну и что я хочу сказать в заключение по поводу данной клавиатуры. Прикольные оптические свечи, которые быстро съемные, легко меняются. Пластик, который не просвечивается, это из минусов. Куча вариантов подсветки, которая немного по цвету может не совпадать, но она при этом RGB. Ну и... Наверное, еще один плюс такой большой, это все-таки наличие макросов. То есть здесь есть своя прошивка, можете писать макросы, можете их скачивать готовые. Ну и плюс еще, кстати, да, то, что она работает по беспроводному Bluetooth протоколу. Насколько я помню, Bluetooth у нас здесь 5-й. Если кому-то данная клавиатура приглянулась, она есть в разных расцветках. Есть черная, серая, вот такая белая, которую я взял. Ссылочку оставлю под видео. По цене они обе практически одинаковые. Также оставлю ссылочку на оптические свечи Gateron, если вдруг вы заинтересуетесь и захотите сразу попробовать свечи. С вас жду лайки, пишите, что вы думаете. Если у кого-то есть оптические клавиатуры или даже такая же клавиатура, пишите свои отзывы, пишите, что у вас вышло из строя или чем вам не нравится. Например, как мне, то, что нету просвечивающихся кейкапов. Кстати, если вы знаете, где можно купить такие кейкапы, но как бы которых просвечиваются буковки, то я бы очень был бы вам благодарен, если вы оставили бы ссылку или как-то связались со мной и рассказали, где их купить. Всем пока!